то, что я теперь счастливее всех на свете. У меня назови всем собаководом есть собака удивительной породы. Мой щенок похож немного на бульдога и на дога, на собаку водолаза и на всех овчарок сразу. На собаку водолаза и на всех овчарок сразу. Во дворе мы с ним всегда играем в мячик, а когда сажусь я дома за задачник, мой щенок без дела тоже не скучает, туфли мамины по комнате гоняет. Мой щенок похож немного на бульдога и на дога, на собаку водолаза и на всех овчарок сразу. На собаку водолаза и на всех овчарок сразу. Ходили с ним на выставку собачью, но обратно возвращались чуть не плача, потому что нам в комиссии сказали, Что дворняжкам не положено медали. мой щенок похож немного на бульдога и на дога, на собаку водолаза и на всех овчарок сразу. На собаку водолаза и на всех овчарок сразу. Не дает щенку награды и не надо. Я куплю ему медали шоколада. Я для друга ничего не пожалею, лишь бы хвостик завертелся веселее. Мой щенок